Tesoro Gram Spectrum – низкопрофильная механическая клавиатура для геймеров. В комплект поставки входит инструкция и съемный кабель в оплетке длиной 1,8 метра. Клавиатура весьма компактная, весом 998 грамм. Тип конструкции – скелетон. Раскладка стандартная, все на своих местах. Шифты длинные, Enter одноэтажный, F1 строго над двойкой. Под низкопрофильными кейкапами скрываются переключатели Tesoro Agile. По факту это те же самые синие переключатели Kail на 50 миллионов нажатий. Срабатывание кнопки проходит через 1,5 мм, а суммарный путь составляет 4 мм. Обратная сторона клавиатуры покрыта матовым пластиком. 4 резиновых ножки среднего размера расположены по краям, благодаря которым девайс не скользит по столу. Gram Spectrum имеет подсветку с более чем 16 миллионов оттенков. Каждая клавиша может подсвечиваться индивидуально. 512 килобайт внутренней памяти позволяет создавать и сохранять сложнейшие макросы во внутренней памяти устройства. А за настройку клавиатуры отвечает фирменное ПО Tesoro. Переназначить кнопки, записать на них макросы, назначить запуск программы. Все это доступно именно здесь. За подсветку отвечают сразу две вкладки, где можно выбрать один из заранее заготовленных пресетов или же создать полностью индивидуальное свечение.